Еще в 90-х российские зрители с головой окунулись в омут бразильских сериалов. Тогда казалось, что главной тематикой таких проектов может быть только любовь, а бесконечное растягивание хронометража раздражало впечатлительную публику. Выход сериала «Клон» полностью изменил сложившуюся ситуацию. В сериале обсуждали такие необычные для жанра темы, как клонирование, уклад повседневной жизни мусульман и наркотическая зависимость. А колоссальная популярность проекта до сих пор сказывается на жизни исполнителей главных ролей. Друзья, в одном из видео на нашем канале мы рассказали, как сложилась судьба актеров, которые сыграли такие роли в сериале «Клон», как роль Жади, Лукаса, Назиры и Иветти. Ссылки на наши ролики, посвященные этой мыльной опере, мы оставим в описании под видео. Обязательно переходите и на другие наши ролики. Среди прочих звезд «Клона» мировую славу получил актер Далтон Вик, воплотивший на экранах роль мужа Жади Саида Рашида. Почти до самого последнего эпизода этот персонаж пытался удержать рядом с собой главную героиню, пока из-за ее упрямства окончательно не сдался. У зрителей Саид всегда вызывал противоречивые впечатления, но мало кто мог устоять перед красотой и харизмой самого Вика. Прежде чем начать свою большую сериальную карьеру, Далтон Вик успел попробовать себя во множестве самых разных профессий. В свое время он был преподавателем, рекламным брокером и даже фотографом на боях без правил. Уже после 25 лет Далтон решил осуществить свою детскую мечту об актерстве и пошел учиться в драматическую школу. Настоящая популярность пришла к Далтону только после того, как он сыграл в сериале «Клон». После работы над сериалом он продолжил сниматься в бразильских сериалах и вести ТВ-шоу. В 2010 году Вик начал встречаться с актрисой Камилой Черкес, которая моложе его почти на 20 лет. Большая разница в возрасте не стала преградой для их отношений, и в 2012 году пара поженилась. Через 4 года после этого Далтон и Камила впервые стали родителями. На свет появились их долгожданные близнецы Артур и Давид. Сейчас Далтон большую часть времени уделяет воспитанию сыновей, параллельно продолжает сниматься в сериалах, а также периодически играет в театре, где выходит на сцену вместе со своей супругой Камилой. Далтону Вик сейчас уже 57 лет, и он признается, что для миллионов людей он так и остался безответно влюбленным Саидом. Мужчиной, который готов как одержимый удерживать рядом Жади. Когда на экраны вышел сериал «Клон», многие поклонницы теленовеллы мечтали стать похожими на главных героинь. Одних восхищала роковая красавица Жади, другим же оказалась ближе ее кузина Латифа, более спокойная героиня, ставшая образцовой женой и матерью. Ее роль досталась бразильской актрисе Летисии Сабателле, которой в этом году исполнилось 50 лет. Летисия обрела популярность в родной Бразилии еще за 10 лет до съемок в «Клоне». Но настоящее признание же Сабателла получила после того, как сыграла в «Клоне» кроткую мусульманку Латифу. С того момента Летисия начала еще больше сниматься в сериалах и кино, чем продолжает заниматься по сей день. Сабателла также увлекается музыкой и время от времени устраивает свои небольшие камерные концерты. Задолго до съемок в «Клоне» Летисия вышла замуж за актера Анджело Антонио. В 1993 году у пары родилась дочь Клара. Девочка появилась на свет на 6-м месяце и долгое время провела в больнице. Тогда врачи давали лишь 5% шансов, что малышка сможет выжить. Этот период был очень тяжелым для семьи Сабателлы, но благодаря стараниям врачей девочка окрепла и осталась жива. Сама Летисия воспринимает это как дар и настоящее чудо. С супругом же Сабателла рассталась через 10 лет после рождения дочери. После этого Летисия углубилась в духовную жизнь и даже ходила на приемы к психологу. Причину расставания до сих пор не обсуждает ни с кем. Сабателла интересная и разносторонняя женщина, она может спокойно зайти и в мечеть, и в церковь. А еще посвящает много времени защите индейцев Южной Америки. Какое-то время Летисия прожила в лагере аборигенов и даже сняла у них документальный фильм. Свою жизнь актриса посвящает заботе о нуждающихся, занимается охраной природы и даже политикой. Именно в этом Сабателла сейчас видит свое призвание. Параллельно Летисия много лет играет в театре, а в последние годы все чаще появляется на телевидении в качестве певицы. В 2020 году Летисия Сабателла вернулась в теленовеллы. Несколько лет Сабателла была замужем за актером Фернандо Алвисом, а с 2019 года встречается с актером Даниэлем Дантесом. Ну и, конечно, Летисия проводит много времени со своей единственной дочерью Кларой. Повзрослела одна из самых юных актрис проекта Карла Диас, сыгравшая дочку Жади и Саида Хадижу.
В ноябре 2021 года Карле исполнился 31 год. Когда Карла начала сниматься в «Клоне», ей было всего лишь 10 лет. Впервые девочка снялась в рекламе в возрасте 2,5 лет, после чего начала активно сниматься в телесериалах. В 2000 году малышка подписала контракт с каналом Глобо, в рамках которого сначала снялась в сериале «Семейные узы», а через год после этого в «Клоне». В обоих проектах ее партнершей была Джованна Антонелли. Среди последних работ Карлы – сериалы «Земля обетованная», «Сила желания» и «Зеркало жизни». За свою карьеру актриса воплотила немало удачных образов на сцене театра. Одной из таких картин Карла называет драму «Семь грехов», повествующую историю несчастной сироты по имени Джины, над которой изощренно издеваются в школе из-за ее ВИЧ-положительного статуса. Карла является востребованной моделью и уже неоднократно становилась украшением обложек мужских журналов. В общем, красотка понимает цену своей привлекательности, совмещая серьезные проекты с участием в рекламных кампаниях. Диас любит стильную одежду и аксессуары и много путешествует по миру. А вот о личной жизни девушки ничего не известно, лишь то, что детей и мужа у нее нет. Постарел, но не растерял своего шарма Режиналдо Фария, сыгравший в «Клоне» Леонидаса. Сейчас Режиналдо 84 года. В сериале он сыграл состоятельного отца братьев-близнецов Лукаса и Диогу Леонидаса, или «Львеночка», как его нежно называла его экранная возлюбленная Иветти. Съемки в «Клоне» ознаменовали очередной этап в карьере Фарии, закрепили его статус успешного актера в Бразилии, а также прославили его в других странах мира. До 2015 года Режиналдо продолжал активно сниматься в сериалах, пока ему не пришлось сделать вынужденный перерыв в карьере из-за серьезных проблем со здоровьем. 7 лет назад у актера диагностировали расслоение коронарной артерии. Фария чудом оправился после страшной болезни и несколько месяцев провел в коме, прежде чем кризис миновал. Актеру пришлось длительное время восстанавливать здоровье. Сейчас Фария хорошо себя чувствует и продолжает сниматься, хоть уже и не так часто, как раньше. Актер ведет здоровый образ жизни, много медитирует и занимается спортом. Все свободное время Режиналдо посвящает любимым детям и внукам. От первого брака у Фарии осталось 3 сыновей, 2 пошли по его стопам, а 3 стал режиссером. В 2005 году, уже после «Клона», Фария женился 2-й раз на Вании Дото, которая младше его на 20 лет. У пары есть взрослая дочь Карла, которая занимается медициной. 66-летний Раул Газолла, сыгравший в сериале «Миру», пережил убийство жены и 3 инсульта. В «Клоне» Раул сыграл второстепенного персонажа – спортивного, подтянутого и обаятельного возлюбленного Назиры. Этого героя создательница сериала Глория Перес придумала специально для Раула, ведь их долгие годы связывают очень теплые и семейные отношения. В конце 1980-х Газолла начал встречаться с дочерью сценаристки Даниэлой Перес, и вскоре они поженились. Влюбленные не расставались ни в жизни, ни на съемочной площадке, и оба мечтали о детях. Однако в 1992 году Даниэла трагически погибла, была убита своим коллегой по сериалу «Душой и телом» Гильермо де Падуа, его беременной женой Паулой Томас. Позже выяснилось, что Гильермо ухаживал за Даниэлой, чтобы та замолвила за него слово перед своей знаменитой мамой. В тот роковой вечер Даниэла пришла к Падуа домой, чтобы расставить все точки над «и» и прекратить эти отношения. Однако конструктивного и спокойного разговора не вышло, и в порыве ярости Гильермо нанес своей жертве 18 ударов ножницами. Жена Падуа стала его подельницей и потом вместе с ним села в тюрьму на 19 лет. Для Раула и матери Даниэлы Глории смерть 22-летней девушки стала большим ударом. Они помогали друг другу пережить эту трагедию и по сей день сохраняют теплые и дружеские отношения. Через несколько лет после убийства жены Газолла женился на Мариузе Палярес, в браке с которой родилась долгожданная дочь Ран. Но вскоре после этого события из-за психических проблем супруги брак Раула и Мариузе был расторгнут. Сейчас Раул Газолла счастлив в браке с Фернандой Лурейро. Общих детей в этом браке не появилось. Однако Раул, как своих, принял дочерей жены от предыдущих отношений и гордо заявляет, что у него 3 детей. Раул перенес 3 инсульта. К этим проблемам привели интенсивные занятия боевыми искусствами. Однако даже после этого Газолла продолжил заниматься джиу-джитсу и регулярно посещать спортзал. Именно регулярные тренировки помогают Раулу поддерживать подтянутую фигуру и сохранять рельеф мышц. На сегодняшний день в фильмографии Раула более 40 ролей в телесериалах. На деле же за плечами у бразильской звезды намного больше проектов. После оглушительного успеха «Клона» актер продолжил играть в театре и выступать на танцевальных конкурсах.
Друзья, в следующих выпусках мы продолжим вместе с вами вспоминать и других актеров, которые сыграли роли в сериале «Клон». Ссылки на наши ролики, посвященные этому бразильскому сериалу, мы оставим в описании под роликом. Обязательно переходите по ссылкам и на другие ролики.